Ну и всем привет. В общем, решил заняться своим мотором. В принципе, это такой же, как Opel Vectra B. Ну, это Leganza у меня, двигатель аналогичный. В общем, хочу заменить вот эти вот подшипники. Уже на некоторых уже довольно-таки такая... Ну, я не знаю, мне кажется, выработка не очень-то и большая. Не скажу, что большая выработка. В общем, грешу по стукам именно вот на вот эти вот части. Хотя вот я не скажу, чтобы прям у них была большая выработка. В общем, взял, в общем, все вот эти, как они, забыл я уже называются. Только что вот спрашивал. Ну, в общем, ролики ремня, короче говоря. Вот это у меня натяжитель ГРМ, вот это просто ролики. В одном магазине, в общем, пришлось только два натяжитель и один ролик взять, направляющий. И в другом магазине уже отдельно взял другой ролик. Чуть-чуть ценой поменьше, но как бы и подешевле. Значит, вопрос в том, в чем, что хочу устранить теперь проблему вот такого как бы стук характерный. Хотя мне все-таки кажется, это в большей степени не связано со всеми вот этими вещами. Хотя вот сейчас так посмотрел, вот этот ролик бы тоже надо поменять. Вот видите, как он ходит уже. Возможно, тоже дает какой-то стук. Вот видите. Не знаю, как это все отразится на работе двигателя, на звуке. В общем, такой вот вещью буду заниматься сегодня. Весь процесс, конечно, показывать просто-напросто не получится. И по времени очень много займет. В общем, уже как поставлю, в общем, покажу, что из этого, можно так сказать, получилось. Так, куда я положил натяжитель новый. Ну, в общем, вот такой же натяжитель новый буду ставить. Я его уже поставил. Разобрал звездочку. Вот видите, да? Почему-то думал, она цельная. Сейчас разобрал. Хочу поставить здесь две меточки, как она вот из двух частей, чтобы мне потом вот по этим меткам выставить уже зажигание, так сказать. В общем, вот этим буду сегодня заниматься. Так что вот так вот. Поставил я вот эти ролики, направляющие валики, ну как ролики, да, на которые ГРМ крутится. В общем, все равно звук не уходит, как я предполагал, надеялся. Единственное, что заменил вот этот вот сейчас, вернее, стало натяжение ремня хорошее, а то все время у меня как бы он прослабленный слегка был. Тоже боялся, все порвет. В общем, звук идет вот из этой области, из-под крышки. В общем, такое предположение, что, ну, гидрокомпенсаторы, это у меня уже третий комплект, над гидрокомпенсатором, но уже грешить не могу. Скорее всего, сами вот эти вот седла, как сказать, колодцы, в которых ходят гидрокомпенсаторы, или они уже износились, или, в общем, слабое давление масляного насоса, которое просто не прокачивает гидрокомпенсаторы. В общем, вот так вот. Ну, почему-то я думал, что, может быть, бьются цилиндры. Оп. Гильзы. Ну, ходит в поршнях, в гильзах. Нет, мне кажется, это не в этом дело. В общем, буду заниматься вот этой головкой блока. Не знаю. Но такое у меня ощущение, что в первую очередь надо с насосом разобраться. Скорее всего, слабое давление. До меня здесь никто ничего не делал. 10 лет человек ездил фактически вот в таком двигателе. Просто я копался, думал, гидрики уже два комплекта поменял. В общем, гидрики не прокачиваются. Звук такой тарахтит. Как бы, ну, как дизеля, даже сильнее, чем на дизеле работает. В общем, вот так вот получилось то, что смог поменять. Но в итоге, в общем, чувствую, что этот двигатель тоже надо будет хоть более-менее как откапиталить. Хотя бы убрать вот эти вот звуки гидрокомпенсаторов, потому что они не дают
полноценно работать двигателю. То есть не дожимают клапана, соответственно, двигатель неполноценно работает. В общем, вот так вот. Ну, на этом все. Кто может оставить свои комментарии по этому поводу, что может быть еще с двигателем по этому моменту. В общем, уже, наверное, думаю взяться за этот двигатель вплотную и уже по-нормальному его сделать. Просто надоело уже вот этот звук его постоянно как бы работает, трясет, из-за этого неравномерно как бы набирает обороты. В общем, вот так вот. Ну, на этом все. Всем спасибо за просмотр и всем пока.